Всем привет! Это проверка фейков. Мы уже другий фейк проверяем. Ну, он договен. Ладно, смотрим. Всем привет! С вами Женчик 150. И сегодня я расскажу, как сделать портал в рай. Это очень легко. Для Это этого пробовала, это правда. Да. Ну, посмотрим. Кажется, это правда. мой мод лично. Ну, это можно использовать без мода. Ну, как сказать, это портал. Вот, без мода. У меня получилось. Да хватит мне матом писать тебе. Вот. Для этого нам понадобится губка, березовая листва, гладкий песчаник, поршень, красный факел, красная пыль, кнопка, конденсатор и ведро лавы. Берем губку. Так, три. Четыре штучки. Вот ставим туда губки. Портал вообще какой-то необычный получился. Да. Четыре на четыре. Ну, зараз Почекайте, я без вас додивлюсь і тоді провіримо. Що ж, ми, ми це зробили, так. Да? Ось такий портал. Ну, з, з того цього такий портал вони, вона там робила. Даже ще, стоп, я дещо додивлюся, так? Да? Кубку? Ну ой, не надо. А два там. Так, все, повертаємося і йде. Нажмем кнопку. От пошли. Все так само зробив. І нифіга не робить. Ніфіга так що це фейк. Ви не вірте. Цей портал Або з модом, або просто Это просто надувательство И там Стоит механизм, который Телепортирует Ладно, всем пока Не, у, не ловите На такие фейки